Так, работа над камином закончена. Все получилось отлично. Такие красивые примыкания у нас. Нависания везде одинаковые. Ну и, соответственно, вот эти моменты тоже. Камень нависает везде одинаково. 10 миллиметров. Вот здесь и вот так вот, соответственно. Вот такие примыкания здесь у нас культурные. Работы по этому камину закончены. From body to soul, I fall,